расскажите мне русский, как там этот ваш разворот, этот ваш, який, куда там вас понесло, напомнить? На восток, на запад, вовнутрь, вас уже еще куда-то тянет? Хотя вы уже четко знаете, что вам не ради практически не где. Но вас там наверняка ждут. Хотя бы для того, чтобы взять и прям задушить вот такой в далеко не дружеских объятиях. Лавров рассказал о 50 странах, которые хотят расчленить Россию. Глава МИДа добавил, что такое отношение западных стран вызвано силой и развитием России. Мы слишком сильны, слишком самостоятельны. И надо что-то с этим делать, желательно развалить, сказал он. Вы слишком сильны, слишком самостоятельны, настолько слишком, что приходится эту ерундовую мантру придумать, чтобы каждый день перед зеркалом повторять. Я самая обаятельная, самая привлекательная. Ну так і... зачем вам тоді з всім ще кудись лізти? Ну будьте собі слишком, слишком... настолько слишком, що цю слишком даже висчитати вже невозможно. Центробанк запутался в курсах рубля. Разъехавшиеся курсы рубля на внутреннем и внешнем рынке сбили с толку даже Центробанк. Он не знает, на какой курс ему ориентироваться при составлении прогноза и собирается определиться с этим в октябре, признался зампред ЦБ Алексей Заботкин. То есть им еще целый месяц надо на то, чтобы хотя бы посчитать, сколько бабла у них осталось на кармане. А, -а, -а зачем? Ну что вам, даст вся информация? Ви вот свої розрисовані бумажки, куда ви їх тратить, ви ж бачите, що кроме вас самих вони никому більше не нужны. А ноль, насколько не делали, насколько не умножай, він все равно нуль не останется. Он да, саме нулево в мире. Лавров, якого... У нас тут, кстати говоря, мы уже похоронить успели. Ну, не, русский, не, не, такой шары вам ніхто не предоставит. Мучайтесь с ними далі. Турецкий госбанк Зират не открывает рублевые счета. Турецкий банк зират не открывает счета в рублях и не объясняет причину отказа. Турецкий государственный банк зират не открывает банковских счетов в рублях, заявили РИА Новости в одном из филиалов банка в столице Турции Анкаре, отказавшись объяснять причины данной ситуации. А сами вы не догадаться, никак про это не могут. его знать, вообще загадка. Так, да, ви ж слишком сильний, слишком самостоятельний. Так нахрена вам тоді рубльовий счет в чужому банку. Ви что, серйозно думаєте, що туркам більше підтиратися нічим? І не їм. Це ж вони, я напомню, провозгласили поворот на восток, отримавши по джопу від запада. Звісно, розвернуло їх на восток. Но вони забули при цьому чи їх там взагалі хтось хоть йде. Банки Киргизстана перекрывают схемы оплаты китайских санкционных товаров. Еще одна плохая новость для импортеров. Банки Киргизстана перекрывают популярный канал платежей за санкционные товары в Китай. В лучшем случае он станет сильно дороже. Киргизстан после начала войны стал популярным каналом поставки в Россию товаров, которые не закупишь напрямую из-за санкций либо отказа производителей работать с Россией. Вы слишком сильны, слишком самостоятельны, чтобы какие-то Киргизстан... Позволяв собі через себе китайські товари вам купувати, а сам він кстати говоря, собі може тільки собі, і не дай Бог, хоч хто то побачить, що це вам. В июле некоторые киргизские банки, например, М-банк, сообщили клиентам, что перестают переводить юани по свифт в крупные китайские банки, потому что те отказываются их принимать, зная, что по такой схеме часто платили российские импортеры, рассказал владелец торговой компании, переводивший деньги в Китай именно через Кыргызстан. Следующим шагом стал отказ иностранных банков и от рублей. Из пяти наших июльских и августовских платежей в Китай в юанях через агентов Киргизии зачислились только два. Еще два висят на проверке, а один сразу вернулся заявил, что деньги из Киргизии теперь тоже грязные, рассказывает российский импортер оборудования. Вот я и спрашиваю, а какие такие курсы вы там же целый месяц убираетесь вычитывать? Если не то вашего ру, как бля, не то, на что вы ее выменять собираетесь, никто даже в руки брать не хочет. Брезгуют. Разворот на восток. Банки ОАЭ начали блокировать платежи из России. Коммерсант. Банки ОАЭ начали блокировать платежи из России за китайскую технику. В августе банки Объединенных Арабских Эмиратов начали ограничивать платежи за электронные компоненты и потребительскую электронику от российских компаний. Ранее ОАЭ служили основным каналом для российских импортеров, осуществляющих платежи за технику, возимую из Китая. Дело в том, что что китайские банки еще весной начали блокировать платежи за электронику из-за риска санкций. Но в последнее время риски вторичных санкций усложнили эту товарно денежную цепочку. Вы слишком сильны, слишком самостоятельны. Настолько слишком, что вам уже на районе ни в одном магазине не наливают. А сейчас оно уже вообще и в сам магазин не пускают. Бо, не, ну а действительно, а что вы там собрались сделать? Ваш же сам производитель еще раньше нахрен послал. Сам. Сам, а сейчас начинает четко следить, чтобы вам ни да и не и пахло китайские банки начали отказываться принимать деньги из-за русских имен в платежках. Китайские банки стали отказываться от приема средств, если в платежных документах указаны русские имена. Об этом сообщил известием генеральный директор АО «Первая группа» Алексей Порошин. Отмечается, что подобные случаи фиксируются с середины июля. По словам собеседника издания, импортеры вынуждены готовить полный комплект документов для транзакций через третьи лица для сокрытия связей с Россией. Это я, напомню, если кто-то забыл или не знает, это уже друг, а то в принципе даже и третья часть всего марлезонского балета. Сначала они отказали им в рублях, потом перестали принимать у них даже свои юани, а сейчас начинают зорко так четко выслеживать, выдавляться, чтобы вы ни у кого даже под боком нигде не затесались. А, и да, я же самое, самое, самое главное забыл, самое главное. Вы слишком сильны, слишком самостоятельны, настолько слишком, что вам уже даже подачку нищебродскую, и то уже никто не рискнет дать. Даже из-под полы, ну, рискованно. На московской бирже закончились юани. Ставки по ним взлетели в 5 раз до 42% годовых. Дефекты российского валютного рынка после санкций на московскую биржу проявляются все отчетливее. В пятницу ставки по однодневным кредитам в юанях подскочили в 5 раз до невиданных 42,15% годовых. Такой была ставка Русфар в китайской валюте. До санкций она не поднималась выше 10%, а как правило была ниже 5%. Ну все тече, все, все меняется, не меняются только ваша сила и самостоятельность. Цену яким даже уже определяется невозможно. Бо нема такой валюты в мире, которой вы можете ними поторговать где-то на базаре. Но попытаться все хоть что-то поиметь, ну, это, конечно, можно, это, пожалуйста, это они умеют, это они любят. Но поскольку поиметь... Других каких то яких, с ними на одном гектаре уже даже сидеть не хотят, это уже точно не получится. Ну, можно попытаться еще наехать на тех, кто уже сидит на этом гектаре со спущенными штанами. Так вам теперь для того, чтобы это сделать, по 35 раз штаны снимать придется. ВТБ в 35 раз поднял комиссии за переводы в Китай. Государственный банк ВТБ, единственный из российских госбанков, имеющих полноценный филиал в Китае, решил резко поднять комиссии за юаневые операции. ВТБ Шанхай через менеджеров предупредил корпоративных клиентов о том, что стоимость юаневых переводов вырастет как для исходящих, так и для входящих операций, сообщают ведомости со ссылкой на два источника, близких к сектору международных расчетов. Нормально такая экономическая политика, поскольку платежи в Китай пролазят все труднее и труднее. Ну то давайте вже самі обрушимо їх нахрен, прив'язавши до них свинцові окови, щоб неповадно було. Мудро і далекоглядно. Бо ви, я ж напомню, ви ж слишком сильний, слишком самостоятельний, настільки слізком, що вам ті гроші вже ніякі не потрібні. Ну, все одно з них ніякого толку. Давайте я кажу, краще сядемо і вспомню, що було до того, коли чоловік взагалі ці дені знаки придумало. Це ще задовго до Рюрика було. Россия и Китай начали нанимать курьеров для оплаты товаров золотом. Россия начала использовать золото для оплаты товаров из Китая из-за проблем с банковскими переводами, пишет Reuters. После того, как в июне Минфин США пригрозил вторичными санкциями, за финансовые операции с Москвой и кредитные организации ужесточили проверку транзакций, одним из рабочих решений стала схема с золотом. Металл покупали, перевозили в Гонконг, где продавали, а наличные клали на счет в местном банке, сообщают источники агентства. Причем же не в Гонконге нет никакой гарантии. Что не сегодня, завтра и золото так само не попадет под раздачу. И что будут делать наши слишком сильные и слишком самостоятельные? Перейдут на ракушки и стеклянные бусы? А, а если и их перестанут принимать те, в ком вы были уверены, ну просто на 100%? Банки Казахстана стали массово присоединяться к финансовым санкциям против России. Десант американского Минфина, прокатившийся по странам бывшего СССР, убедил банкиров ужесточить санкции в отношении россиян. Вслед за десятком киргизстанских банков, остановивших операции с рублями через систему быстрых платежей, за дело взялись казахстанские банкиры. А разворот на восток, говорил Иван. Ну, как там, ну, нормально у вас на восток разворачивается, а? А все что, все потому, что вы в школе погано училась. Ну, можно хотя бы между курением и школы и хотя бы на уроке географии разок друге было зайти и просто подивиться на карте. Что все вот эти страны, которые вы называете восточными, они по отношению до вас на самом деле южные. А на востоке у вас Соединенные Штаты Америки. Начиная от Аляски и дальше на юг. Так что сколько ты на той восток не разворачивайся, весь восток там. Россия начала закупать долларовые банкноты в Африке. Россия приобрела у африканского государства Руанда наличные доллары на сумму 29 миллионов 210 тысяч. Это следует из закрытых данных российской таможенной статистики, с которыми ознакомилось издание Верска. Согласно таможенной декларации, в поставке были банкноты номиналом 100 долларов, а их общий вес составил 292,1 килограмма. Мы слишком сильны, слишком самостоятельны, можно уже сказать, Руанда. Я, а ну, патриоты, а ну давайте, кто из вас может вот так сразу, без подсказки, без гугла, ее хотя бы на карте найти? А, а даже они уже там каким-то побирушкам доллары на вес продают, как штаны в секонд-хенде. О, кстати, из Филипповна, Слушайте, а ну паритесь там в себе в комоде, может там какие-то тряпки какие-то завалявшиеся остались, обрывки газет. то Та... чуть нет, так много не надо, чтобы целый чемодан носить. Де вони вам столько баксов наберуть, у них там до вечора грамм 300 залишилось. А їм ще ж домой з востока йти з побитою мордою. Вони ще із курсу збились. Курс свого рубля так і не знайшли, ні? Та й не шукайте. Нема у нього вже ні курсу, ні путі, ні навіть направлення не залишилось. Одно дно.